Доброї ночі, ви дивитесь «Підпільну імперію. Програма, в якій кіно серед іншого, привід поговорити з відомими людьми, не лише про те, що хвилює їх, але і про те, що хвилює нас. Дізнатися, що ж дивляться люди, на яких дивимося ми, як власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Стелла Артуа, офіційний партнер канського кінофестивалю, представляє досконале кіно Чорний лебідь, драма американця Дарина Арановська. Про шизофренію молодої балерини, який випало виконувати в Лебединому озері партію двох одразу лебедів. Якщо з білим все гаразд, то чорного ще треба у собі віднайти. Головна партія тут у Наталі Портмана, що у фільмі грають Мілакуніс, Вайнона Райдер і Француз Венсан Касель. Проте найбільше чорний лебідь. Дав саме портман Оскара, кохання, а з і чоловіка та дитину. Акторка прямо на знімальному майданчику познайомилася із французьким хореографом. Вони побралися, а невдовзі народили дитину. Чорно лебедя разом із нами буде дивитися балерина Христина Шишпор. І цей факт, як на мене, робить майбутній перегляд надзвичайно цікавим. Добрий ночі. Добрий ночі. Дякую, що прийшли. Присаджуйтесь. Христина Шишпор, підпільне прізвисько Лебідь, прима балерина, яка вже 25 років на пуантах. Любить акторського рокіану Рівза і Моніки Білучі. При нагоді передивляються стрічки законослухняний громадянин та американська історія ікс захоплюється футболом, вболіває за Динамо. Бо саме його ворота захищає її чоловік Григорій Бущан. Нещодавно народила доньку. Кристина, буквально минута, и мы начнем смотреть это кино. Я обычно у гостей спрашиваю, что они знают про фильм. Вы про «Черного лебедя» что знаете? Ну, вы знаете, я его посмотрела пять лет назад, даже, может быть, больше, во Франции, когда мы были на гастролях, и столько было ажиотажа вокруг этого фильма. Вы знаете, я настолько была впечатлена им. Мне было интересно даже смотреть на французском языке, поскольку я не понимала языка. Вот. Но мне достаточно было того, что происходило визуально в этом фильме, и картинка, и все, что пытался донести режиссер. Мне было очень интересно. Потом уже повторно, когда у нас была премьера фильма в Киеве, тогда я уже посмотрела и поняла, о чем вообще суть была на самом деле, и что нам хотели донести. А чтобы преподаватели не ворчали, что это вот американцы Голливуд задумал-то про балет нам рассказать. Ну, вы знаете, возможно, более старшему поколению этот фильм более тяжело понять, поскольку он интерпретирован уже на современную молодежь, на современный вообще образ жизни. Поэтому, возможно, какие-то моменты в фильме действительно отвращают, и некоторым людям это не понять. Но, вы знаете, я когда посмотрела этот фильм, я поняла, что Даррен Рановский хотел этим сказать, тем, что на самом деле профессия балерина это очень тяжелый адский труд, и э, то, что сойти с ума, это в принципе все реально. И у нас э, есть, возможно, не такие э, масштабные да, схождения с ума людей, но э, просто психологически подрыв у людей бывает. То есть правда жизни она вот здесь присутствует. Да, возможно, не так не так э, Четко, как, как бы... да, как здесь, но не так прям жутко, как но вы нам в фильме, потом да, про да. закулисье Будемо uh, смотреть. Будем смотреть. Uh, нагадаю, ви дивитесь «Підпільну імперію. За хвилину, навіть менше, ми почнемо дивитися стрічку Дарина Арановській Чорний лебідь. Приємного перегляду. Телардо офіційний партнер Каннського кінофестивалю представляє чорний лебідь історію про високе мистецтво, розказана з зумисно низьким а, жанром мовою бульварного роману, фільму жахів італійського виробництва, дурного еротичного трилеру для кабельного телебачення. Це ніби шоу Гіллс, помножене на фільми Девіда Лінша та Романа Поланські. Це наша точка зору. Почуємо зараз від а, людини із цієї професії, від христини, нашої сьогоднішньої гості, а, як її. Каким ей сдался фильм Дары Нарановски? Итак, Кристина, ваш выход, ваша партия. Ну, на самом деле, фильм очень довольно-таки жесткий. И показывать детям его лучше, конечно, не показывать, когда еще психика не сформировалась. Потому что я знаю по себе, если бы мне в 14 лет показали такой фильм, возможно, ну, вы я будем? бы не все поняла не сделала неправильные выводы с этого всего. А какой фильм показывали вам в детстве, что вы сделали правильные выводы и пошли в эту профессию? «Ану Ну, Вы знаете, мне не фильм показывали, меня водили в театр на спектакли. И я смотрела детские спектакли, как Щелкунчик, спящая красавица, Чиполлина и, в общем, ну такие детские спектакли для того, чтобы у меня э, складывался образ немножко другой, не такой жесткий. Хотя в жизни ты сталкиваешься, конечно, с определенно тяжелыми вещами а в этой профессии. знали про про изнанку профессии, про то, что там происходит? Нет, у меня мама не была балериной. У главной героини есть мама, которая на, наседает буквально на нее вот вы такую пристальную опеку на себе чувствовали, когда начинали? Вы понимаете, виновата в этом во всем ее мать которая ее настолько идеализировала, ее для самой себя, что у человека действительно поехала психика на той почве, что она никого больше не видела рядом с собой. И она, в принципе, саму себя уже даже в этом фильме, ну, в этой роли уже и не видела, потому что нет пределу совершенства, это факт. Но ее настолько эта мысль съедала изнутри, и тем, что мать ее настолько, я говорю, это уже маньячная... Мне кажется, ситуация, когда мама обдалбливает голову ребенку, что только ты, только ты, только ты, только ты, поэтому очень часто психика не выдерживает. А по фильму выходит, что выжить у станка, травмируя себе там ноги, гораздо проще, чем выжить в коридорах, в коридорах театра, где царит столкновение числавий, э э эгоизма. А где царят какие-то подковерные игры, какие-то подставы, там стекла, в конце концов там сыпет э, люди. Это вот все так, или или Ароновский все это в угоду жанру такого хоррора вот это все подмешивает? Вы знаете, но это все, конечно же, у нас очень тяжелая жизнь и выживает сильнейший, и театр это тоже касается. И э, так как всего ролей не так уж и много, и каждый хочет быть первым первым в постановке, первым в премьере, естественно, люди начинают бороться за свое место под солнцем и всяческими путями. Если есть честный человек, который хочет своим трудом добиться этого, это одно. Это можно? А есть люди, естественно, этого еще никто не отменял, но есть такие люди, которые хотят не совсем честным трудом добиться каких-то лавров и славы, да. И не всегда это, допустим, пуанты, стекла в пуанты, но это может быть просто даже какие-то сплетни, интриги, гадости. А вам через что про пришлось пройти, э для того, чтобы добиться того, чего вы добились в профессии? А, вы знаете, я попала в театр, мне только исполнилось 15, у меня еще не было паспорта, меня не могли оформить официально на работу. Но приняли меня на работу, после того, как я вы выиграла конкурс Сержа Лефаря, я заняла первое место. И поэтому мне как бы предложили стажерскую ставку, быть стажером. Вот. И, э, естественно, я-то стажер, но меня занимают во всех спектаклях. Начинают они сразу были сольные партии, это э, были кардобалетные партии. И, вы знаете, э, было напряжение такое, что я-то работаю с людьми, которым уже там 25-30, а то и больше лет. Они уже все сложившиеся личности. А я пришла со всем еще таким, знаете, молодым цыпленком, который не понимает, что вообще еще вокруг меня происходит. И вы знаете, я на свой адрес наслушалась разных и сплетен, и гадостей, и что то у меня папа олигарх, то у меня мама олигарх. То есть, ну, знаете, вот такие не, несусветные э, были истории, которые, в принципе, знаете, сейчас показывают время э, просто смешно а, теперь другое показано как героиня пытается нащупать вот этого черного лебедя в себе и как это ну, чем это для нее заканчивается мы тоже видим у Ароновски. да какая-то такая профессиональная шизофрения а вот расскажите это вот работа над ролью она в самом деле вот такая скрупулезная вот обязательно нужно но ну, человека довести до определенного эмоционально-психического состояния чтобы чтобы он в себе вот, это, вот этих демонов разбудил, да, чтобы пошла трансляция чего-то такого темного. Ну, Вы потому что без нее нет роли. Да, я э, абсолютно согласна с тем, что нужно в роль вживаться, но нужно четко себе э, понимать, где есть грань уже невозврата. То есть можно действительно вжиться в роль так, что сойти с ума на почве этого. Так а у вас это, было такое? Вот, у меня наоборот, есть э, больше проблемы с ролью белого лебедя. Потому что для меня тяжелее э, быть э, из себя, как бы, э, воображать человека, который вот такой... Существо неземное какое-то такое а вот уже более такого демонического Ну у каждого есть свой как бы характерные партии да и как кто в них хорошо в какой партии смотрится вот мне больше по моей натуре я обожаю партию черного лебедя то есть мне тяжелее дается более лирические партии я вот люблю кармен шахерезаду э, то есть вот такие спектакли дон кихот а вот э, то что уже более такая классика мне конечно вот над этим надо работать Работать очень серьезно. Точно так же про, полная противоположность Натали Портман да, в этом фильме. Ей э, партия э, Адеты давалась легко, в принципе, а роль э, Адили, черного лебедя. В принципе, вообще не давалась, потому что она по своей натуре более такое хрупкое существо, которое не может. Поэтому он пытался ее раскрыть, чтобы она немножко где-то пошлилась, где-то она испытала какие-то эмоции, чтобы это не было пресно. Потому что когда выходит на сцену артист и ты не видишь, в принципе, перевоплощения на сцене: да, что такое Дета, что такое Адилия, то смотреть спектакль в принципе неинтересно. Кристина, я понимаю, что, в общем-то, ваша профессия требует очень много внимание какой-то самой отдачи. Вот как вам вот удавалось этот баланс как-то соблюдать? Вот так, чтобы и профессию не потерять, но и семью построить. Ну вы знаете, я вам скажу честно, конечно, тяжело э, это все э, совмещать, но, возможно, есть период в жизни, когда тебе немножко нужно от своей профессии чуть-чуть отдалиться для того, чтобы посмотреть на нее заново и э, с новым виением в нее вернуться, потому что э, ты уже не замечаешь своих недостатков, а когда ты э, уже более-менее отдал посмотрел на это все со стороны, тебе немножко легче и уже э, совсем по-другому. Вот я, например, после рождения твоего ребенка, когда я вернулась в театр, я уже абсолютно смотрю вот, другими глазами на все, даже на эти интриги, на все остальное, потому что э, у тебя уже что-то появилось такое э, и внутри тебя, и, во-первых, ты уже свои даже роли играешь абсолютно по-другому и переживаешь абсолютно по-другому. Как можно Черного Лебедя сыграть после того, как ты стал матерью? Я еще не станцевала «Лебединое озеро» после того, как я родила ребенка. Но я думаю, что это будет абсолютно уже другая моя интерпретация, совсем с другими абсолютно эмоциями и с другими абсолютно взглядами и жестами и движениями. Очень любопытный момент вот это профессиональная шизофрения. Ну, когда начинаются вот эти вот видения. Вот вам приходилось Вашей профессии наблюдать что-то такое у своих коллег. Вот я думаю, что, скорее всего, это существует. Но вы потому не что так явно, кто попал в дурку, это вот я знаю один случай это была Спесивцева, которая сошла с ума, когда она э, танцевала такой спектакль, как Жизель, и где там есть сцена сумасшествия, когда она настолько тоже, вот как в этом фильме, она настолько вошла в эту роль, что она не смогла уже туда выйти. Ее забрали в принципе, она провела довольно-таки много лет в психической клинике и в принципе, но там опять же таки есть скрытый смысл. Она была влюблена в человека, который искалечил ее психику. Это был на то время чекист, который подорвал ей все. Вот. Поэтому не только все дело в балете, просто балет еще это как спровоцировал все дальше. Вот. Но а то, что касается у нас в театре, я же опять же таки говорю, есть люди, которые, как говорят, женаты или замужем за своей профессией. И вот, как правило, показывает практика, что у них кроме этого ничего больше нет и не существует. А я считаю, что это скрытая форма того, что вот мы рассматриваем сейчас, да, э, люди, которые <зивут> живут только своей профессией. Но, к сожалению, так нельзя. Это уже какое-то отклонение, я считаю. А, ваши наставники, которые вас учили о <зампрофессия> зампрофессии, они про вот это говорят, что может быть вот такой побочный эффект, что э, роль может наложить такой отпечаток что вы можете себя вести вот так, что можно оказаться на больничной койке, в конце концов. Про это говорится или про это обычно шушукаются там в каких-нибудь курилках, я не знаю, гримерках и ну, вы знаете, театра. нет, это никто это не обсуждает, это, ну... В основном все люди об этом не думают, о плохом, и никогда к этому... Очень редко, когда это же единичные случаи, когда такое происходит, ну, на самом деле, критическая такая ситуация. Поэтому все стараются, если идет какая-то постановка, да, всем тяжело, все устают, все там где-то уже, конечно, крыша едет, но это уже просто от того, что ты устаешь, и тебе хочется просто отдохнуть, покушать, посмотреть телевизор, кино. А в принципе все, слава богу, вроде все в порядке. Теперь, когда вы больше мама, ввиду обстоятельств, как выглядит ваш день? Какое-то расписание. Вы думаете о профессии или вот так вот иногда дни могут проходить, когда... Ну, так как вы заняты... я сейчас э, вхожу в форму, и мне более есть э, лояльное отношение ко мне сейчас в театре. То есть на что-то закрывают глаза, вот помогают восстановиться и прийти, во-первых, в первую очередь э, морально, потому что когда ты 9 месяцев ничего не делаешь, и... В вдруг тебе раз надо на работу, на репетицию худеть, приводить себя в форму, приводить себя в чувство. При этом у тебя еще есть маленький комочек, который тебя ждет дома, который полностью от тебя зависим. И это все в голове перестроить очень тяжело. Особенно, как э, говорится, для человека, который был э, только жил ради себя, грубо говоря, да, и видел себя в своей профессии. Все. Это очень сложно тоже перестроиться, но... Я себя победила внутри себя, <laughs> свой эгоизм. И сейчас э, мой день начинается с того, что я просыпаюсь в 8 утра, э, занимаюсь малышкой, ну там все нужные для нее процедуры. Вот. Потом я еду, у меня класс в 11 часов, в станок, урок, середина прыжки. Потом у меня репетиция своя личная. Потом я возвращаюсь домой к малышке. Ну, вот так у меня сейчас проходит время. А если есть возможность, я еще стараюсь ехать куда-то или в спортзал, или в бассейн, или на массаж, для того, чтобы быстрее привести себя в форму. То есть не до кино, условно говоря. Я, если честно, я сейчас вообще очень редко включаю телевизор. Мне просто некогда его этим это проводить так вечера. Мне не получается. Но мы рады вам услужить, потому что хоть, хоть сегодняшним вечером вы Нашли время для кино, мы вместе посмотрели Черного лебедя. Рассказали, а вы нам рассказали: чем живут балерины. И что такое, в общем, бывает, что режиссер Ирановский-то, в общем, и не преувеличивал ничего, практически, за редким исключением. Что вот она какая тяжелая профессия, оказывается. Тяжелая не потому, что у станка тяжело, а потому что проникает еще и что-то вовнутрь. Вот, на что приятно смотреть зрителю а в зале зрителям, и не так уж легко человеку, который стоит на сцене. И тут уж травмированные, поломанные пальцы не самая большая цена, которую платишь за эту профессию. Спасибо, Кристина. Спасибо вам. А, нагадаю, что вы дивились «Петпильную империю», а в ней стричку «Черный лебедь», а про ней мы говорили с Кристиной Шишпор, ведомую... Вітчизняною балериною сподіваюся, ви багато чого нового дізналися і про професію і про кіно Дарина Рановські. Прощаємося з вами рівно на тиждень. Вже наступної п'ятниці підпільна імперія знову з'явиться в ефірі: один плюс один. І ми знову запропонуємо вам якесь чудове кіно. Хай щастить.